Всем привет! В этом мастер-классе мы свяжем ушки для детской шапочки, подклад и расскажем, как очень просто сделать красивый помпон. Для вязания ушек и подклада нам понадобятся спицы номер 4. Вы можете взять спицы на леске. Также понадобится крючок для закрытия петель шнурочка, который мы будем вязать, и моточек пряжи Alize Baby Wool. Это пряжа, которой мы вязали шапочку. Чтобы рассчитать количество петель, которое нужно набирать на ушки, нам нужно весь объем, все количество петель, у нас это 84, разделить на 5 равных частей. У нас получается по 17 петель на ушки и затылочную часть. Ушко, затылочная часть и ушко. И на лобную часть остается 16 и 17 петель, то есть 33 петли. Перед тем, как вязать ушко, определитесь, какой высоты у вас будет отворот. У нас это 17 петель. Отсчитываем от края шапочки 17 петель. Сразу же продеваем спицу в 17 петлю и набираем по этому краю 17 петель. У вас это будет ваша ширина ушка для вашего размера, то есть 1/5 всей окружности головы. Каждая ребрышко набранной петли соответствует одной петельке. Посчитаем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. И последняя 17 и 18 петля. При провязывании первого ряда мы эти две петельки сократим, чтобы у нас получилось ровно 17. Расстояние до второго ушка у нас также составляет 17 петель. То есть 1/5 от всего количества. Одно ушко мы уже связали, и сейчас покажем, как вязать второе. Петельки лобной части нам в принципе уже не нужно отсчитывать. Все оставшиеся петельки и будет лобная часть шапочки. Приступаем к вязанию первого ряда ушка. Для этого берем ниточку, вяжем мы в 2 нити. Одна нить у нас идет из середины клубочка, другая с краю, с внешнего края клубочка. Присоединяем ниточку, просто прикладываем и начинаем провязывать первый ряд. Вяжем просто лицевыми петлями за переднюю стеночку. Провязываем каждую дужку на спице. Затуживаем ниточку и старайтесь вязать туго, чтобы не было у нас дырочек. Вяжите аккуратно, не растягивая петли. Так провязываем весь ряд. Последнюю петлю, которую мы вязали двойную, 17 и 18, мы провязываем вместе одной лицевой, для того, чтобы у нас получилось 17 петель. Переворачиваем вязание и вяжем второй ряд. Первую петельку переснимаем, то есть снимаем не провязывая, а все последующие петли провязываем изнаночными. После того, как изнаночный ряд будет провязан, нам нужно провязать еще один лицевой и еще один изнаночный ряд. Таким образом мы провяжем 4 ряда ушка. В 5-м ряду начинаем делать убавки по краям ушка. Делаем это таким образом. Первую петлю переснимаем. 2 следующие провязываем вместе лицевой с наклоном влево. Все последующие петли провязываем лицевыми, пока у нас не останется 3 последние петли. 3 последние петли мы провязываем таким образом. 2 переснимаем и провязываем их вместе лицевой с наклоном вправо. С этой стороны у нас петельки с наклоном влево, а с этой вправо. Последнюю петельку провязываем лицевой. Следующий ряд провязываем изнаночными. Первую петлю переснимаем, не провязывая. Все остальные петли провязываем изнаночными.
Так провязываем до конца ряда. В следующем лицевом ряду продолжаем делать убавки. Первую петельку переснимаем, а вторую и третью провязываем вместе лицевой с наклоном влево. Остальные петли провязываем лицевыми. Предпоследние 2 петли переснимаем и провязываем их лицевой с наклоном вправо. И последнюю петлю провязываем лицевой. Изнаночный ряд вяжем без убавок. Таким образом мы продолжаем делать убавки в лицевом ряду с обеих сторон, пока у нас не останется 5 петель. Когда у нас останется 5 петель, мы вяжем таким образом. Первые 3 петельки просто переснимаем с левой спицы на правую. 1, 2 и 3. Среднюю петельку провязываем и затем перекидываем через провязанную петлю вторую и третью петли. Вот так поддеваем снизу и протягиваем. Последнюю петельку провязываем лицевой. Таким образом у нас осталось 3 петли. Теперь приступаем к вязанию шнурка. Перекидываем рабочую нить. Захватили рабочую нить и чуть придерживаем ее. Провязываем лицевыми за переднюю стеночку. Так провязываем все петли, как при вязании по кругу. Провязали и снова передвинули спицу. И теперь вяжем аналогично. За переднюю стеночку провязываем все лицевые. Старайтесь петельки затягивать. Провязали и передвинули спицу. Теперь вяжем аналогично лицевыми за переднюю стеночку. И у нас получается шнурочек. Теперь снова передвинули спицу и вяжем лицевыми. Таким образом вяжем на высоту 20 сантиметров. Когда шнурочек будет связан, у нас эта длина 20 сантиметров. Ниточку обрезаем. Снимаем вот так петли со спицы. Берем крючок, у нас это 3,5. Продеваем в петельки и ниточку вытягиваем через оставшиеся петли. И затягиваем. Теперь можно дополнительно еще сделать узелок. Для того, чтобы петельки не распустились, вот так поближе к шнурочку затягиваем. И теперь, чтобы спрятать хвостик, крючок продеваем вовнутрь шнурочка, в серединку, захватываем оставшуюся ниточку и затягиваем. И вытягиваем. Поправляем, можно натянуть шнурочек и продеть еще дальше. Здесь ниточку обрезаем и растягиваем ее, чтобы ниточка спряталась внутри. Наши ушки готовы, и теперь я расскажу, как очень просто сделать красивый помпон. Для изготовления помпона возьмем пустую тубу из-под фольги или одноразовых пакетах, возьмем пряжу в 2 нити, из которой мы вязали шапочку, оставим небольшой хвостик для того, чтобы привязать потом помпон, и начинаем наматывать вокруг туб. После того, как будет намотано достаточное количество пряжи, ниточку обрезаем и
из-под низу начинаем завязывать с двух сторон. Сначала мы завяжем сверху на узелочек, затем можно перевернуть и еще раз завязать. И теперь тубы потихоньку будем вынимать. Придерживаем намотанную пряжу, чтобы она у нас не потеряла форму. И теперь уже плотненько завязываем. Теперь ножницами разрезаем помпончик по кругу. Осталось подровнять кончики нитей, так, чтобы наша форма была идеально ровной. Наш помпончик готов. Как прикрепить его на шапочку, я покажу в конце нашего мастер-класса, после того, как мы свяжем подклад. Для подклада нам понадобятся круговые спицы номер 3,5, такие же, как мы вязали резиночку в шапке, и пряжа Alize Baby Wool, та, из которой у нас связана сама шапочка. В начале вязания подклада вывернем шапку наизнанку. И сейчас мы будем поднимать петли над ушком с последнего ряда резинки. Вот здесь у нас идут лицевые петли, и мы прямо из последнего ряда захватываем только лицевые петли. Изнаночные у нас остаются снизу. И затем из каждой вот этой дужки мы будем провязывать по одной лицевой петле. Движемся по кругу, набираем петли до конца ряда. И вот все петли у нас набраны, и мы сейчас берем моточек и будем вязать в 2 нити. Одну ниточку берем с внутренней части моточка, другую снаружи. Ничего не привязываем, нить просто удерживаем. И сейчас, придерживая нить, будем вязать по кругу лицевыми петлями. Первую петельку вяжем за переднюю стенку, вторую за заднюю. И снова за переднюю стеночку провязываем лицевой и следующую за заднюю. Так мы чередуем до конца ряда. Ниточку подтягиваем и стараемся первый ряд провязать довольно туго, чтобы у нас не было дырочек. Итак, мы должны провязать 84 петли, так как мы и набирали на шапочку. Вот мы провязали первый ряд, и у нас здесь осталась вот такая ниточка, и сейчас мы ее, чтобы закрепить, провяжем вместе с рабочей нитью, буквально пару петель. Одну петельку просто провязываем, подтягиваем ниточку и теперь ее перекидываем к рабочей нити и провязываем 2 лицевые двойной ниточкой. Закрепляем. Одна петелька и вторая лицевая. И теперь эту ниточку, хвостик, который у нас остался от начала вязания, мы убираем и потом мы ее спрячем в конце вязания. Дальше продолжаем вязать лицевыми петлями, продевая их за переднюю стеночку, и будем вязать так до убавления макушки, примерно 5-6 сантиметров, не довязывая до верха. Для того, чтобы вам удобнее было вязать, шапочку можно вывернуть и продолжать вязать на необходимую вам высоту. Провязали до убавления петель, это примерно 5-6 сантиметров от макушки, и сейчас нам все петли необходимо поделить на 4 и переснять их на вот такие чулочные спицы. 84 поделить на 4 у нас получится по 21 петле на каждой спице. Делаю это таким образом: провязываю еще один ряд на чулочных спицах и отсчитываю по 21 петле на каждую спицу.
Когда на одной спице вы провяжете 21 петлю, берем следующую и провязываем таким же образом. И так на каждую из 4 спиц. Вот мы пересняли все петли, и на каждой спице у нас по 21 петли. И теперь мы будем делать убавки и формировать макушку. Для этого мы первую петлю провязываем, а вторую и третью будем вязать с наклоном влево. Для этого вторую переснимаем, третью провязываем и вторую протягиваем через третью. Так у нас убавилась 1 петля. Дальше все петли провязываем лицевыми, пока у нас не останется 2 петли на спице. И последние 2 петли мы провязываем с наклоном вправо. Подхватываем их за переднюю стеночку и провязываем вместе лицевой. Таким образом у нас получается наклон вправо. И также мы провязываем петли на всех остальных спицах. Это будет у нас первый ряд убавления петель. Итак, первый ряд провязан, и второй ряд мы провязываем просто лицевыми, без убавления петель. Так мы провязываем, чередуя ряды убавления петель и ряды без убавок, пока у нас не останется по 5 петель на каждой спице. Когда у нас останется по 5 петель на каждой спице, будем закрывать макушку. Для этого ниточку обрезаем и нить продеваем в трикотажную иглу с широким ушком. Все петли со спиц с помощью трикотажной иглы переснимаем на нить. Вот так пересняли и ниточку затянули, немножко присобрали. И так со следующей спицы переснимаем и потом подтягиваем. Таким образом переснимаем все петельки. Теперь ниточку хорошенько затягиваем и с помощью иглы закрепляем. Закрепили, и вот такая макушка у нас получается. Закрепляем нить с помощью узелка и прячем ниточку на внутренней стороне шапки. Продеваем иголочку в макушку, обрезаем, и ниточка прячется у нас в серединке. Закончили вязать подклад, и теперь будем присоединять помпон к шапочке. Возьмем крючок и проденем его примерно в центр шапочки. Захватываем нить от помпона и протягиваем ее вовнутрь. Второй раскладываем крючок на расстоянии и протягиваем вторую ниточку от помпона. Продеваем. И вот здесь старайтесь, чтобы было расстояние и помпончик наш не телепался. Завязываем на узелок. Помпон мы сможем также с вами снять. Ниточки можно сделать покороче. Вот такая шапочка у нас получилась. Ее обязательно нужно постирать. Все петельки разровняются, и она станет еще красивее. Всю необходимую информацию по мастер-классу мы оставим в описании под этим видео. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, делитесь этим видео со своими друзьями в социальных сетях. Пишите нам в комментариях, мы обязательно вам ответим. А также присылайте фото ваших готовых работ по нашим мастер-классам нам в Instagram. Мы разместим их на нашей страничке.